Good morning, boys and girls. Доброе утро, мальчики и девочки. I am glad to be with you. Я рада быть с вами сегодня. How are you? Как у вас дела? I hope you are fine. Надеюсь, у вас все отлично. Because holidays are coming. Потому что каникулы приближаются. Unit 8. My holiday and travel. Раздел 8. Мои каникулы и путешествия. Lesson 6. Story time. The North Wind and the Sun. Урок 6. Время для рассказов. Северный ветер и солнце. Look at your screens. Посмотрите на свои экраны. What shall we talk about? Guess. Догадайтесь, о чем мы сегодня будем говорить. Yes. About Aesop's fables. Конечно, о сказках Эзопа. You know, there are a lot of countries in the world. Вы знаете, что в мире очень много стран. I would like to tell you about Greece. Я бы хотела рассказать вам о Греции. This is the flag of Greece. Это флаг Греции. It has blue and white stripes. Он имеет голубые и белые полосы. The capital of Greece is Athens. Столица Греции – Афины. It is a very ancient city. Это очень древний город. You can see the pictures of a modern city here. Сейчас вы видите виды современного города. Look at these photos. Посмотрите на эти фото. It is ancient Greece. Это древняя Греция. Aesop is a writer of fables. Aesop – это автор басен. He lived in ancient times in Greece. Он жил в древние времена в Греции. One of his famous fables is the North Wind and the Sun. Одна из его басен называется «Северный ветер и солнце». Open your pupil's book at page 112, exercise 3. Откройте ваши учебники на странице 112, упражнение 3. Let's read, listen and translate the fable. Давайте послушаем, прочитаем и переведем басню. But before listening and reading, let's review the words. Windy. Ветрено. Take off. Снимите. Win. Выиграть, победить. It's sunny. No, it's windy. It's summer. It's sunny. No, it's winter. It's windy. Can you take his coat off? Easy. I can't do it. Can you take his coat off? Easy. Watch this. Whew.
I win. It is summer now. Bye. See you in winter. Now, children, let's read and translate. Однажды поспорили между собой солнце и ветер. Кто из них сильнее? It's sunny. Солнечно, сказала солнце. No, it's windy. Нет, ветрено, сказал ветер. It's summer. It's sunny. Сейчас солнце. Сейчас лето, сказала солнце. No, it's winter. It's windy. Нет, зима. И ветрено, сказал ветер. Can you take his coat off? Тогда солнце говорит. Ты можешь заставить путника снять его пальто? Easy. Легко, ответил ветер. I can't do it. Can you take his coat off? Ветер расстроился и говорит, я не могу это сделать, а ты можешь заставить его снять пальто? Easy. Watch this. Легко. Смотри, сказала солнце. I win. It is summer now. Солнце начало светить сильнее и сильнее, потому что лето. Путнику стало жарко. Он снял свое пальто. И солнце говорит, я выиграл. Потому что сейчас лето. Bye. See you in winter. До свидания. Увидимся зимой, ответил расстроенный ветер. Каждая басня имеет свою мораль. The moral of this fable is... Мораль этой басни такова. What you say isn't always what you can do. Не обещай то, что ты не можешь сделать. А как бы вы перевели это на русский язык? Now, children, let's watch a video. Do you want to watch a video? Ребята, а вы хотите посмотреть видео? I do. Я очень хочу. The North Wind and the Sun. A story from Greece. Look and listen. Windy. Take off. Win. Let's watch. The North Wind and the Sun. A story from Greece. It's sunny. No, it's windy. It's summer. It's sunny. No, it's winter. It's windy.
Can you take his coat off? Easy. I can't do it. Can you take his coat off? Easy. Watch this. I win. It is summer now. Bye. See you in winter. Children, it's time for your home task. А теперь пора домашнего задания. Your home task exercise 3 at page 112. Your pupil's book. Read and translate the fable. Ваше домашнее задание – читать и переводить басню. Упражнение 3 на странице 112 ваших учебников. Exercise 5 at page 64, your activity book. И упражнение 5 на странице 64 ваших рабочих тетрадей. Put the story and in order, number the pictures. Здесь нужно поставить картиночки по порядку, чтобы получилась басня, которую мы с вами читали. Our distance learning English course is over. Thank you everyone for being with us. It was a great pleasure to work with you. We hope that we've managed to make your studying or teaching easier and more comfortable. Have wonderful holidays. With great wishes, me, Акимова Екатерина Вячеславовна, and my team. Наш дистанционный курс английского языка окончен. Спасибо за то, что вы были с нами. Мы получили большое удовольствие, работая с вами. Надеемся, что мы облегчили ваше учение или преподавание, сделали его интереснее и комфортнее. Отличных вам каникул! С вами была я, Акимова Екатерина Вячеславовна, и наша команда Башлыкова Оксана Михайловна, Халитова Гузаль Тафиковна и Луцкая Лилия Николаевна. Отличных каникул! Goodbye!